Говори, суммы в гривнях. В гривнях. Ты можешь меня услышать? То, что у тебя между ногами, це, это какая, не, тебя cieковая, не для тебе не твоя заслуга, это, это природа. Это не для тебя, правильно. Поэтому тому мы говорим не про меня, и про тому кого. От, тому а мы сколько, про, ты сколько ты заработал за последние додому, чтобы утримать свою семью и своего человека, в том числе. Сколько ты заработал за последние месяц, чтобы свою семью. Та, слушай, я говорю, женщина сколько должна зарабатывать. Мужчина должен зарабатывать, не женщина. Не, мужчина, он глава семьи, он майя распоряжаться. Мужчина, нет, мужчина должен зарабатывать, а женщина уметь э, убирать, убирать, убирать э, готовить. Так, да. значит, кто керует семейным бюджетом? Как ты думаешь? я, я сем... нормальная семья то оба, но это не про тебя. Я это ну, вообще все Я все обидва. Я все обидва? обидва. Ты что смеешься? Знаешь, кто такие трудни? А наши тебе слухай, ну мы с тобой по не википей, бджилки, пожалуйста. вот, слухай, мы с тобой не бджилки и не пачечники. Просто по кто такие трудни?